Всем привет, ребята! С вами я, Ростислав. Это 9-я часть, как я играю в игру, которая называется Cats Crash Arena Turbo Stars. Не удивляйтесь, почему я так рано записываю видео. Просто я сегодня рано проснулся. Вот. Родители еще спят, так что это отличное время снять видео. В общем, я поставил вот этот вот большой сундук с коронкой. Давайте его откроем. Хорошо вообще. Так себе. О, капета вообще. Дрель так себе, Бигфут тоже. Проныры тоже. Так, в этом видео мы подеремся в быстром бою, в битве банд. Кстати, что в рекламе? Может быть, еще где-нибудь успеем подраться. Легко. Мне даже урона не нанес. Вы шутите? Вы шутите? Ладно, ребята, следующее видео выйдет примерно через не знаю сколько. Смотрите, у меня одни супер ящики стоят на открытие. Одни супер ящики просто. В рекламе. Мы уже смотрели, кстати. Этого легко. Сейчас, ребята, извините, потому что сейчас будет реклама. Ну, я вот этот бой сейчас выиграю, будет реклама. Как хорошо, что можно сразу пропустить. Да, следующий сундук откроется только через 6 часов. Так, давайте откроем коробку Стиви. Коробка Стиви — это очень хорошо. Хоть бы какое-нибудь оружие мощное. Близнецы, например. Ну, придется липкий шкив выбирать. Ладно. Вот мои 3 основные машины. 1, 2 и 3. Блин. Я, наверное, уберу вот так вот колечко. Не, я вот тут смотрю и сразу уже понимаю, что я его вот просто никак не выиграю. Первая машина. У него есть хилка.
9000 жизней, 3000 урона и циркулярка. Вторая машина — это супер мощная пирамида. Я пробовать даже не буду. Третья, так это вообще близнецы, подъемник и еще ковш. И 12 тысяч жизней. Ну нетушки. Ну, в принципе, что еще можно поделать? Ну, в принципе, ничего. Ладно, ребята, с вами был я, Ростислав. Всем удачи, всем пока. Встретимся в следующем видео.